Нові зіткнення в столиці між забудовниками та мешканцями району Осокорки стало приводом для призначення спеціальної комісії щодо розслідування цих заворушень. Про це кримінальну ситуацію в країні та реформу української міліції. Будемо далі говорити з радником міністра внутрішніх справ Станіславом Речинським. Доброго вам ранку, пані Скажіть, будь ласка, ось міністр Авако вже написав у своєму блозі, що в цій ситуації все не так просто, що там є рейдерство і справедливо бурення мешканців, які хтось може використовувати. Чи можете Вы, может быть, как-то с большем или какая у вас есть информация, что до этого конфликта, что там справді відбувалося? Это вообще место как раз напротив моего дома, поэтому я тут ситуацию владею. Это ты вот со Саши и бачила? Пятачок, который используется, ну вот для детей зимой в качестве горки. Так. Там снег наметает и вот вниз круг можно. Но это небольшая площадь и Построить там детскую площадку, например, как вот это декларируется, это нереально. Потому что там не горизонтальная вообще плоскость. Так. И действительно, речь идет не о рейдерстве, а о рэкете своеобразном, который начался у нас строительный рэкет еще с 2005 года, когда к каждому застройщику приходили всевозможные бригады, которые да. требовали денег, иначе они делали всевозможные, ну, устраивали неприятности. Но дело даже не в этом. Здесь, конечно, был прокол и милиции в чем? Дарницкого района в том, что они ну, не владели оперативной ситуацией. То есть сам само прибытие туда милиции. Вот сейчас комиссия выясняет, чем это было вызвано, но не исключено, что деньгами. То есть кого-то из среднего звена подкупили и отправили милиционеров на защиту застройщика. То есть, вообще раньше требовалось было на Нужно было, да, раньше разобраться с этой ситуацией и, ну, как говорится, профилактировать ее, предотвратить. А. Потому что, естественно, в вечернее время, когда. Там довольно большой поток людей, и они видят очередную стычку милиции с молодыми людьми. Все это ведет к очередному расшатыванию ситуации. Дело ведь не в этом земельном конфликте застройщика. Это, пожалуйста, решайте в Киев Раде. Не нужно вмешивать сюда милицию. Так. Потому что вот эта раскачка, она очень неприятна и вкладывается, укладывается в рамки такого плана, о котором уже известно, по дестабилизации ситуации в Украине к февралю месяцу, в том числе при помощи э, очередной дискредитации милиции и провоцирования стычек с ней. Разумею. Мы это видим уже там в забору Порошенко. Опять там милиция уже наказан человек, который превысил пределы допустимого милиционер. Но я боюсь, что это будет и дальше попытки раскачать ситуацию. И сейчас довольно часто говорят о третьем Майдане. Нужно четко осознавать, что само это словосочетание, оно в Кремле выдумано. Третий Майдан – это сейчас для України це конечно. Ну, я хочу, наприклад, продовжити вашу думку. От пан Авако, він збирається просити президента Петра Порошенка демобілізувати солдат строкової служби, яких призвали у внутрішні війська півтора роки тому. А чому цього, на вашу думку, досі не відбувається? Ну, це немножко другий питання. Ну, тому що велися бойові дії і не було можливості, як как бы, їх змінити. Так. Ну, зараз... Сейчас... Как бы у нас есть такое якобы перемирие, во время которого можно провести какую-то ротацию. Но я хочу сказать именно об этом Майдане Третьем. Здесь очень важно понять, что любая. Недавно прошли выборы. Так. Все признают, что выборы были демократическими. Народ сделал свой выбор. Попытка насильственного свержения власти приведет к тому, что ни одна какая-то сила возьмет власть в Украине. Их будет как минимум три которые между собой начнут войну. То есть здесь будет ДНР. И это нужно всем четко осознавать, кто поддается на такие эмоциональные э, как бы, э, запросы, типа мочить ментов. Менты все равно э, не реформируются. Просто слушай, и в внутренних войсках там тоже раскачивалась эта ситуация, правильно? Эта ситуация раскачивается вообще по стране, причем с двух сторон. С одной стороны... Э, это чиновники, которые так и не поняли, что воровать уже нельзя. Потому что карма сейчас очень быстро действует, можно пулю получить на следующий день. Так. А с другой стороны, это люди, ну, наши с вами, близкие, которые э, требуют простых решений, простых и эмоциональных. Их, к сожалению, не бывает. Мы Но... имеем милицию, какая есть, такую же больную, как и все мы. І потрібно всім в місті Можливо, це якийсь і план, про який ви, ви ви кажете, тому що ось кримінальна ситуація в країні, зокрема в столиці, вона досить погіршилася і засоби масової інформації, далі частіше повідомляють про ті погіршення. І ось зростає кількість злочинів і в самій столиці. Ось нещодавно, так, студенти КПІ, вони навіть збиралися на мітинг у своєму судномістечку щодо, щодо цього. Ходить як, 90-ті повертаються і з чим це взагалі пов'язано? Як це можна взагалі прокоментувати і пояснити? Ну... Базис всего, как известно, экономика. То есть еще э, до начала Майдана была ну, ситуация была совершенно нездоровая, когда, скажем так, большая часть молодежи она не может найти средств к э, легальных средств к своему обеспечению. Так. Она не может найти работу. И если мы эту проблему не решим, глобальную, именно экономическую проблему безработицы и растущей нищеты, то проблемы у нас будут нарастать. Потому что, когда мужчина не может заработать на жизнь своей семьи легальным способом, он э, переходит в способ нелегальных. Учитывая наводненность страны оружием, это будут жесткие способы. И, ну, это уже в принципе происходит, то есть количество грабежей и разборок. А с экспортом криминала из зоны атоса может быть и повязано. Ну, безусловно, пересел... часть, как бы, из переселенцев, это люди с судимостями, люди, которым тоже они не могут себя найти здесь место, то есть для того, чтобы ему что-то есть, ему нужно что-то украсть. Пане ось реформа мілі... міліції. Так, про неї зараз дуже багато йдеться, особливо з останнім часом, але поки що ну, так і виходить, що більше дискусії, ніж якихось узгоджених рішень. Ось саме на вашу думку, які мають бути головні напрямки цієї реформи, що ми можемо так ось про ним пройтися. Ну, Прішріс, це деполітизація міліції, о чому вже говорив і міністр. То милиция высший руководящий состав не должен сменяться при очередной смене власти там при смене парламента смене президента так. то есть, есть одно лицо политическое это министр и есть собственно шеф полиции это профессионал который не меняется после ухода министра так например в штатах там начальники разведок они назначаются на сроки дольше чем президентский срок. Для того, чтобы не было вот этого шарахания, которое мешает, прежде всего, профессионализму действий самой милиции. Ну, кроме того, известно, что вот уже буквально в ближайшее время начнется эксперимент в Хмельницком по жизни, скажем так, без ГАИ. По патрульной службе, так? Да, там будут объединены функции патрульной службы, функции контроля за правилом дружного движения и автоматизация, то есть будут поставлены камеры. Потом этот опыт будет перенесен на Киев, на другие города. Но, естественно, это процесс непростой и... Но мы надеемся, что он будет эффективным, потому же напрямки. Главное, то, что зрозумели. тут нельзя вот так огульно судить, что вот в милиции никаких изменений, давайте их всех уволим извините, это мечта Путина. Давайте тогда закончим на том, что будем сподобаться, что будет изваженный подход и реформирование милиции будет эффективным. Дякую вам за эту разговор, что были сегодня с нами.